Привет, мои друзья, привет, мои красавицы. Девочки, у меня сегодня такое хорошее настроение. Почему, я вам сейчас скажу. Я сегодня не знала даже, что у нас в поселке есть такой праздник. Этот праздник называется, а, а, выходит, сейчас, подождите, потому что я не знаю, как это будет, да. Выходит вот этот из церкви, который поп, или как они кура называют. И этот кура вот такой стол ставит, и все люди в поселке проносят м, от оливкового дерева один росточек, и он его как-то освещает, просвещает. Но так как я мусульманка, я не понимаю такие вещи. И все такие, весь поселок, ну, многие люди своих детей красиво одевают, все. И приходят туда, становятся в очередь, и он там... Вот я так и не увидела, то ли он водой это делает, то ли он как-то что-то говорит. И вот там люди. И мы сидим, смотрю, мои подруги тоже такие красивые пришли. Как, я не взяла с собой камеру, ничего. И мы с мужем тоже пришли. Сели там за стол, завтракаем. Я говорю, ой, какие вы сегодня красивые, туда-сюда. Это все. И она такая говорит, ай, ты не знаешь, сегодня такой день, что обязательно надо что-то новое одеть. Что-то новое одеть, говорит, если нет, остаешься целый год безрукая, что ли. Вот что-то такое. У них пословица такая есть. И, девочки, на мне сегодня нижнее белье, ну, трусики новые, да. Я говорю, о, на мне трусики новые. Она такая, ой, как хорошо, говорит, потому что обязательно что-то новое должно быть. И моя подруга говорит, ой, а я ничего нового не одела, там туда-сюда. Разговор за разговором. И они принесли вот эти, некоторые много несут, чтобы там своей матери дать, своему отцу, своему брату. А кто-то один несет, там много детей, все на площади, да. И мы вот так вышли на улицу, посмотрели, я посмотрела, этот так хорошо одет, белый такой, этот, как это называется, вот эта штучка белая, короче, вот так одетая на нем, там, э, главное, у нас священник, девочки, чернокожий, шоколадка такая, и они все прям от него без ума. Ну, мол, красивый такой, туда-сюда. До этого такой взрослый был, да. Я уже здесь, пока я живу тут, 3 или 4 поменялось священников. Да, мои подруги пошли там освещать туда. А смотрю, девчонка заходит. Она со мной работала. Вот здесь, когда я у Курачану работала, она со мной работала. У меня к ней такое двоякое, потому что у нее, девочки, такое эго возвышенное. Она вот о себе такого высокого мнения. Она работала с нами, она машинисткой была, я гладила. У нее муж, он там на фабрике работал. Он, получается, племянник. Я думаю, что моя дочка проснулась. Он на улице, только я вытащила его. Buenos días. И он племянник, и этот парень племянник моего соседа Хосы. Он такой обычный, девочки. Он такой обычный. Я его все время видела, как он... Ну, вот он по этой дороге всегда на работу едет. Прямо возле моих дверей вот так по дороге ездит. А я с ней работала. Мы с ней на одной машине все время на работу ездили. У нее была машина. И у моей знакомой тоже была машина. У них у двоих. А у меня прав не было тогда. И вот я им платила 10 евро в неделю, что одной давала, что другой давала. Они вот менялись. Одну неделю одна нас возила, нас 4 было. Одну неделю одна возила, другую неделю другая возила. Вот, я в неделю 10 евро каждая из них давала. И у нее... Покажи, Томасик. Она его искупала вчера. Томасик красавчик наш. На стол, чтобы не залез. И знаете, девочки, вот, у нее такая обычная машина была, да, но она такого высокого мнения о себе была. И так как я иностранка же, и вот она не знает, где я живу,
хоть мы с одного поселка, да, она не знает, она не знала, где я живу, а я только вот строиться начинала, это уже сколько лет тому назад. И, и она сидит один день, а у меня же вот эти на лице шрамы, да, и она один день едет и говорит, ой, вот другой девчонке, которая с ней вместе едет, ну, она всем это говорит, но она с ней общается и говорит, вот, я прям не могу нарадоваться. Действительно, я вот хожу, действительно, как у меня кожа улучшилась. Прям такой блеск, прям такой это, прям такой то. А я никогда на нее вот так прям вот так не смотрела, ничего. Я все время сидела, молча смотрела. И когда она начала об этом говорить, она говорит, там одна девчонка проходит, вот так она там сказала, там одна девчонка проходит, то ли ее собака укусила, еще в молодости лицо. Ей там зашили, шрам такой был. И вот она тоже ходит, говорит, ой, у нее такое улучшение. И когда я услышала это, девочки, у меня прям внутри все загорелось. И я ей говорю вот так, спокойно. Я вот сейчас не могу сказать, как ее зовут. Я забыла, девочки. И я ей говорю, ой, а куда ты ходишь? Она так раз так повернулась вот так и говорит, обратно начинает за это. И я ее обратно спрашиваю, скажи, да в какое ты место ходишь, да, потому что я тоже хочу. И девочки, она мне с таким пренебрежением, она мне говорит, зачем тебе, все равно ты себе позволить этого не сможешь. Вот так она мне сказала, девочки. И вот я же вам говорю, я очень много лет все время боялась обидеть, ответить. Эм, ну, она, наверное, хотела сказать, ты что из себя здесь строишь? Вот так как-то, знаете, девочки. И я сразу такая маленькая сделалась, такая. Я всегда хотела нравиться людям, я всегда хотела улыбку, да, знаете, ну вот как вот, как-то вот так, да, вот дебилка. Я вот это промолчала, девочки. Вот это я села, мне так обидно стало. Я пришла домой и мужу это рассказываю. И мой муж говорит, это что из себя строит? Она вот тут живет, девочки, у нее, если хотите, девчата, напишите мне, я вам могу показать. Обычный домик, да, у нее он там. И вот эта фабрика закрылась, но перед тем, как она закрылась, я уже поменяла работу, я на другую работу ушла. Эта фабрика закрылась, она осталась дома. Вот смотрите, девочки, вот жизнь, да, жизнь такая штука, с ней лучше не шутить. Сегодня ты можешь быть наверху, а завтра ты можешь упасть. И мужа фабрику тоже закрыли. Мужа фабрику тоже закрыли, и он остался без работы, девочки. Долгое время они работать не могли, потому что раньше тут, где-то, наверное, с 90-х до 2000-х, 20-го, наверное, как-то вот эти фабрики, швейные фабрики, они еще как-то работали. Было такой прям ажиотаж в одно время, да. И вот они все позакрывались. Кто куда отвез свои фабрики, кому стало невыгодно, кто этим заниматься уже не хочет. Вот очень много фабриков закрылось. Все, кто были гладильщики, все, кто были машинистки, да, большинство остались без работы. А человек, который вот работал на таких фабриках, он с маленьких лет туда заходит, вот, например, там 16 лет, да, он заходит, он начинает нитки убирать, потом шить учится, потом вот это, и вот так жизнь себя проходит, и они больше ничего делать и не умеют. Только вот это, да. Потом им сложно найти какую-то другую работу, потому что э, стали приезжать иностранцы, да, и насчет там невыгодно брать к себе домой, убирать испанку, потому что, во-первых, у испанки семья есть, а эти, которые приезжают, у них большинство семьи нету, они одинокие, приезжают сюда деньги заработать. Так что у них проблем никаких не бывает. Там они домой не спешат, потому что на квартирах живут. А у испанок у всех семьи есть. Есть, конечно, кто хочет именно испанку, но большинство хотят иностранок. Потому что и язык за зубами держат, не будут рассказывать там. Вот я, например, да, вот сейчас, если бы я хотела себе какую-нибудь помощницу, я бы никогда с поселка не взяла бы. И не, вот понимаете в чем? Чтобы там, ну, если там что-то увидела, чтобы где-то не проболтнулась, я бы взяла какую-нибудь там девчонку хорошую, там, украиночку, русскую, там,
Приблизительно я вам говорю, да, вот с другой стороны, да. Но испанку не взяла бы. Вот это я тоже вам говорю. Это не потому что дешевле. Но есть люди, которые еще же, главное, ну, дешевле хотят. Так вот, вот она без работы была долгое время. Вот сейчас я захожу туда, у нее муж очень, племянник Хосы очень сильно поправился. Но, девочки, если он 70 килограмм был, но сейчас ему чуть-чуть осталось до 200, он в стульчик не залазил. Вот настолько он сильно поправился. Понимаете, это депрессия, видать, у него, да? Она такая в воду канутая сидит, такая, знаете, злая. А я ее часто вижу, она, у нее собака есть, она гуляет с собакой. Она, видать, уже увидела, какой у меня дом. Она видит, что я уже, ну, на машине езжу, своя машина. И ее муж говорит, и ее муж, моему мужу говорит, так как это племянник Хосы, говорит, привет, как дела? Он такой, хорошо. А я там разговариваю, они мне принесли этот освященный цветок. Я говорю, а мне это можно взять, да? А моя подруга говорит, да. Я такая говорю, а куда мне его повесить, говорю? Да, и там разговариваю, и мы смеемся там, она говорит, она мне говорит, этот цветок убери, этот поставь. И я такая смеюсь, я говорю, я представляю, я говорю, сейчас, говорю, с этим вот так мы смеемся. И он говорит, какая у тебя жизнерадостная всегда жена. Если он говорит, да, это в этом ты прав. Действительно, да. Действительно, моя жена все время, ну вот, ну, короче, улыбается, да. Она такая сидит. И девочки такая раз так на меня смотрит. А я же чуть-чуть схуднула, ну чуть-чуть, девочки, да. Она такая раз на меня с ног до головы смотрит. У нее, знаете, девочки, вот я вот у нее вот так колено идут вовнутрь. Знаете, вот когда она ходит, вовнутрь идут колено, и когда она ходит, вот как-то косолапит, еще колено вот так вовнутрь, да. И вот, девочки, несмотря ни на что, мне так хотелось много раз ей сказать, идем со мной в гимнастику, ты же постоянно ходишь, идем со мной ну, спортзал, да, пойдем со мной, ну, чтобы с кем-то, да, вот идем со мной в спортзал там, потому что это можно корректировать, да, вот и походку, и вот это все. Вот меня девчонка отправляет гимнастику на спину, да, укреплять. Девочки, осанка у меня лучше стала, спасибо ей. Я делаю ее, этот, гимнастику, и осанка у меня лучше стала, я держу спину лучше, она права, она мне сказала. Но вот после вот этого, да, вот я не злопамятная, но когда она мне так унизила, да, сказала, зачем я тебе буду говорить, где это, когда ты себе сама позволить не можешь. И сегодня, девочки, я так себя хорошо. Главное, знаете, так совпало, что я сегодня еще, главное, ну, я так не надо мне говорить, что нет. Но я себя вижу, что хорошо выгляжу, довольная такая, знаете, улыбкой. И сейчас я вам скажу, почему я довольна. Улыбкой такой, довольная такая, да. И, и главное, не знаю, у меня внутри такое вот то-то-то. Хорошо. Я такая стою, девочки, сейчас я вам покажу. Я такая стою вот так. И вот так стою и думаю, вау. Вот так живот тоже делаю, думаю, смотрите, как я похудела, девочки. Подождите, штанишки чуть-чуть попали. Смотрите, как на мне хорошо. И кофточка уже, вот смотрите, она же была такая в обтяжку. И вот так стою с моей сумкой. Такая. Но я специально вот так сумку делаю, чтобы вот живот не выпирал. И вот так осанку держу, живот тоже прибрала такая, стою такая и думаю, смотри, смотри, это я, который сам тебе позволить себе не может, да? Никогда так нельзя говорить, девочки. Никогда, потому что вот сейчас, да, то-то-то, у меня все хорошо. А завтра это только Всевышний знает, девчата. Никогда нельзя вот человека вниз ставить себя, потому что мы все люди. Вот сейчас, вот я даже себе представить не могу. Вот сейчас, если мой муж останется без работы, да, я останусь без работы, на что я буду жить? Ты не можешь отложить на всю жизнь. Ну, годик, полтора, да, сможешь пробиваться, надеюсь, за год. Но уже и возраст такой. Я никогда такая не была. Я никогда вот не радуюсь, если человеку плохо.
Вот девочки, вот честное слово, а если человеку хорошо, я умею радоваться за него, понимаете? Смотрите, как я осанку держу. Это так важно, оказывается. И спина твоя отдыхает. И вот как-то, знаете, вот я себя лучше чувствую. Так, смотрите, почему у меня такое настроение. Вот такая глупость, да? Вчера мой муж пришел чуть-чуть рановато с работы. Рановато, потому что он в Мадрид ездил, и он должен был прийти где-то к часам 8, полдевятого, и вчера сильный дождь был, и он сказал, сильный дождь, мы не можем продолжать работу, так что я пораньше приду. Я говорю, хорошо, я приготовила супчик, мы там, моя дочь и Мирея тоже поели там что-то другое, я уже не помню, что они поели. Капусту я тушила, капусту поели они все, тушеную, моя дочь очень любит капусту тушеную. И мой муж пошел тоже капусту поел тушеную, супчик поел с нами, да, и он лег спать. Лег спать, потому что он очень рано ушел, а где-то он к часам 5 пришел. Он где-то 5:30 говорит, я отдыхать, потому что я уже не могу. И он спал где-то, наверное, до 8:30. Никогда он так долго не спал. И я Кайтаночке говорю, Кайтаночка, так тихо подхожу, я говорю, что будете ужинать? Она говорит, тетя, мы не хотим, я смотрю, они там картошку вот эти мешочки поели. Ну, зачем ты это поела, доча? Оказывается, мой муж принес, я не покупаю уже. Мой муж принес ей, и они с Миреей там лежали, фильм смотрели. Мы, говорит, сейчас не хотим. И вообще, тетя, она мне говорит, если что, мы сами себе ужин приготовим. Не надо говорить, чтобы ты отдыхай. Я так удивилась. И знаете, девочки, я ей большинство не даю там что-то делать на кухне, потому что, девочки, она такой срач потом оставляет. Потом, что мой муж, что она. Проснулся мой муж и говорит, ой, как я как пьяный был, как хорошо, что я поспал туда-сюда. Я такая говорю, да, отдохнул, он такой, да. А мы все так тихо, да, ну он спал. Мы так все тихо, все это, да. Теперь мой муж, я ему говорю, ты что? Он говорит, ой, Наталья, я так хочу яичницу, я сам себе, а он шикарно делает яичницу. Я сам себе сделаю яичницу, ты что-нибудь будешь? Я говорю, нет, я не буду. Ну, я же после семьи. Я, говорит, не буду. Я говорю, ну, хорошо, не будешь, не надо. Он мне сказал, не будешь, не надо. Он там встал, яичницу сделал. Вы просто не представляете, девочки. Он там с солью сделал. Это все такое. Я так это все посмотрела. Кафель, такие брызги, девчата. Тарелку там оставил. Но он же после работы. Я ничего тоже не сказала. Я подумала, сейчас Кайтана тоже начнет свой ужин делать. Я после нее потом помою. Теперь моя дочка, мой муж тут лежит, отдыхает. Моя дочка мне говорит, тетя, только ты мне не мешай. Дверь здесь закрыла, кухню там закрыла. Мы будем с Миреей ужин делать. Я говорю, я уже поняла, что там же такое состояние кафель, все в таком состоянии. Делайте, что хотите, говорю. Потом я помою. Пах, пух, пах, такие шумы. А у меня все вот это все горит. Думаю, о, они сейчас мне кухню перевернут. Не знаю, сколько времени они там. Что они там делали, сколько времени. И теперь смотрю, они дверь эту открывают. Она и Мирея планшет так ставят. Вот такую тарелку тоже взяли. Они сделали пюре и сосиски сварили. Я так смотрю, а пюре как будто суп, девочки. Жидкий такой пюре у них. Трещат, короче. Нем-нем-нем. Сами же сготовили. Не поверите, девочки, захожу на кухню. И кафель помыла. И печь помыла. Ну, газовую плиту помыла. Даже сковородку, которую мой муж испачкал, помыла. Я так на это... Нигде воды нету, ничего нету. И Кайтана мне такая говорит, тетя, смотри, я все помыла. Девочки, и главное, разложила так же, как и я. Я же вот так салфетку беру, сейчас я вам покажу. Я же вот так салфетку беру. Смотрите, все это она помыла, девочки, сама. Печку тоже помыла. Кафель помыла. Я охренела. Смотри, тряпочку, как она повесила. Это я сегодня вытащила. Буду делать им что-то кушать. И этот. Это я с посудомойки вытащила. Надо разложить. Я подхожу вот так.
И говорит она мне: тетя, я мусор тоже выкинула, мусорный пакет выкинула. Я тут тоже протерла, я пропылесосила. Вот что значит, девочки, когда человек все это видит, понимаете? Вот она видит, что я вот стараюсь, да. Она мне такая сказала: тетя, ты не беспокойся, я ничего не испачкаю. Я все уберу. Прошло сколько? Я сейчас вам скажу, сколько прошло. Ну, сутки прошло, как я капусту замариновала. Только сутки, девочки. Давайте попробуем капусту. Подождите, сейчас руки помою. Я хотела завтра пойти корни покрасить волос на голове, да? И моя дочка мне говорит: тетя, если ты хочешь, я тебя покрашу. А у меня же краска есть, я же купила девочке краску. Я говорю: ты сможешь, доченька? Она говорит: у тебя есть желание? Она говорит: есть. У девочки, как я ее стала психологу водить, она намного лучше стала, девочки. Моментами, конечно, я не говорю, что прям все так у нее сразу прошло, там 4 сеанса. Но, ой, девочки, очень надеюсь, что все хорошо получилось. Давайте я сейчас попробую. У меня такое большое желание, потому что это так вкусно, девчат. Я его открыть смогу. Я же тоже... О, смогла. Так. Такой запах. Она, наверное, еще не готовая, но все равно. Она еще должна сутки. 2 дня должно быть. А я не выдерживаю, понимаете? Ну, вид балдежный, правда? Так. Как вы думаете? Я думаю... Вот почему я всегда так делаю? Не могу дождаться, а? Девочки, я перца много поставила, но это так вкусно. Но перца много. А вот чуть меньше. Но мне устраивает. Бурак. Сейчас попробуем. Девочки, вы знаете, да, мои друзья, как это полезно, бурак? Мне надо вот так изготовить, девчата, и понести, знаете, куда? В болгарский магазин, и ему дать попробовать. Он бы меня просил бы, но нельзя просто, я ему на продажу же нельзя. Вот так, девочки. Блин, я еще хочу. Это так вкусно, капуста. Но еще чуть-чуть надо оставить. Бомба. Реально бомба, девочки. А рассол какой вкусный. Вот как бы я ни старалась, все равно у меня, как у мамы, не получается, или как у бабушки. Она вкусная. Я ничего не могу сказать, девчата. Действительно она вкусная. Все вкусное. Или раньше продукты были другие, или что.
Не знаю, девчата. Ну вот у моей бабушки он был вкуснее. Или потому что это вкус детства. Или потому что нас так не баловали девочки, и нам казалось все так, вот как фасолевый суп. Как бы я ни старалась, у меня, как у бабушки, не получается фасолевый суп. Или мясо было раньше другое. Вот не знаю, девчата. Ну, капуста же капуста. А, ну, не знаю. Но мне очень понравилось. Вот кто хочет, попробуйте, девчата, сделайте, да, там же, ну, что здесь есть? Чуть-чуть сделайте. Вот все, кто мои баклажаны сделал, сколько у меня есть людей в Инстаграме, которые мне до сих пор пишут за мои баклажаны, девочки. В плейлистах посмотрите, да. Вот гарантию я вам даю, гарантию даю, много не делайте. Сделайте маленькую, вот такую маленькую баночку, ну, вот такую баночку сделайте. Там, поделите, если я вам на литр там дала этот рассол, если на литр нужно 4 ложки сахара, 2 ложки соли, вы просто рассчитайте, да, на пол-литра сколько, и на 30 сколько, вот так посчитайте, короче, сами, да, вот так на глазик. Попробуйте сделать, девчат. И потом вы мне напишите, вы такой этот не ели. Моя бабушка и морковь сюда ставила. Кружочками резала морковь. Морковь, вот, знаете, ну у нас же все для публики, у нас же все для красоты, да. Они вот так вокруг ставили, вот так кружочками свеклу, капусту, вот так держали капусту, как красиво было. Капусту, потом морковь вот так, потом опять капусту набивали, потом свеклу. И главное, знаете, девочки, да, вот именно, вот именно, которые вот там остаются, потом же остаются, они же одинаковые брали, да, и красивые вот ставили, да. А вот эти, которые, она же, свекла же вот такая, да, там вот круги большие, такие, туда-сюда, вот, которые вот такие хутур-мутур, моя бабушка в тазик, да, там чик-чик-чик-чик-чик, вот которые в тазике, которые вот такой хутур-мутур, короче, нам покушать, вот он был вкуснее, чем вот эта красота, понимаете, что я вам хочу сказать? Ну, короче, мне нравится, девочки. Обалденный вкус, просто шедевр. Так что вот так, девчата, моя дочь. Я, главное, подхожу такая, смотрю, как она помыла. Понимаете, девочки, я же все равно как-то не доверяю. Я так смотрю, так. Она такая, чё, ревизия, да? Я такая говорю, доченька, молодец, молодец. Это кто помыл? Ты или Мирея? И когда она мне говорит, Мирея посуду мыть не умеет. Я говорю, Мирея, ты не можешь посуду мыть? Она говорит, нет. И мне моя дочка говорит, ты все время тете говоришь, ой, там, она, наверное, так, Мирея палец дома не трогает. Палец, палец, девочки. Вообще. Я говорю, Мирея, так нельзя, у тебя бабушка такая взрослая, ты ей должна помогать. Она говорит, я на кровати лежу, я ее вчера спрашиваю, девочки, она говорит, я говорю, бабуля, воду принеси, бабуля ей воду носит. Когда дяди дома нету, когда дядя дома, конечно, дядя говорит, ты что? Но у нее там, девочки, у нее такой дядя тоже, вот знаете, он так на моего дядю похож. Так он с ней плохо разговаривает. Вообще плохо с ребенком. Он даже не смотрит ребенку сколько лет. По тебе детдом плачет постоянно, он ей говорит. По тебе реформаторию плачет. А девочка хорошая девочка. Я не знаю, но чужая семья, темный лес, да? Так говорят, да? Но хочу вам сказать, по крайней мере, у меня дома, когда она находится, у нас дома, не у меня, а у нас дома, когда она находится, я ничего не могу сказать против этой девочки. Тихая, хотя тихо, тихо, может, черти водятся, но я за девочку сказать ничего не могу. У меня нет вот этой наглости, я это хочу, я то, не. Она кайданочки. Вот смотрите, вот опять крылышки. Я знаю, что Мирея очень любит крылышки. Вот ей, вот она будет 10 дней у меня, 10 дней она хочет крылышки, девочки. И бабушка мне ее тоже говорит. Я тебе благодарна, Мирея так о тебе хорошо отзывается. Она же мне тетя называет, Тита. Она мне тоже говорит, Тита. Тита, тетя. Мирея мне тоже говорит, тетя,
Тетя Наталья, вы моя тетя. Можно? Я говорю, конечно, можно, дочь. Еще раз вам говорю, не жду благодарности. Ничего не хочу я от этого ребенка. Многие, спасибо тебе не будет, а мне ее спасибо не нужно. И эта девочка не приходит сюда, как игрушка для моей Кайтана. Нет, моя дочка ее очень любит. Я вам серьезно говорю, она ее любит. В последнее время она ее не приводила, не говорила. Какой вкусный это. Какая вкусная капуста. Сегодня в обед я ее есть буду. Я думала, может быть, между ними что-то там не ладится. Просто у моей дочки не было настроения. Понимаете, моей дочке было плохо. Она даже же к этому... Ай, смотрите, посудомойка нехорошо помыла. Видите? А моя дочка как хорошо вилочки, ложечки помыла. Видите, блестят. Молодец. Вот так. Это надо помыть. Поэтому я проверяю, прежде чем ставить, да, туда. Моей дочке просто вот, ну, тут тоже зависит. Вот видите, девчата, да, сколько времени. Отец даже не позвонил. Он с пятницы, пятница, суббота, воскресенье, девчата, понедельник, да, он дома. Он не позвонил ни один раз. Вот сейчас каникулы у ребенка. Вы думаете, он ей позвонит, скажет, давай пойдем погулять? Нет. Почему? Ну, вы причину сами знаете, наверное. Вот так, сегодня буду готовить спаржу, девочки. Сегодня буду готовить спаржу. В аэрогриле сделаю ножечки, бедрышки. Без масла, без ничего хочу сделать. И это сделаю уже на сковородке. Я люблю это на сковородке. Как это делается? Не варится, девочки. Вот это не варите, потому что когда вот вы его сварите, он уже невкусный. Он такой тонкий. Что его делать? Это же спаржа. Накаляете сковородочку, ровно его выкладываете. Чуть-чуть масла, ну совсем чуть-чуть, чтобы вот так просто покрасить сковородочку. Вот смазали сковородочку, помыли, в конце вот так отрезали, вот так его выложили, да, прям на хороший огонь. Потом постарайтесь его повернуть. Не можешь повернуть, вот так просто делаете, девочки. Он когда становится коричневым, вытаскиваете, он же и хрустит, и вкусный. Посолить хотите, черный перец делайте, хотите не делайте. И чеснок можно. Но я чеснок не делаю, потому что на всякий случай. Да? Как-то вот так. Ладно, девчата, пойду переоденусь. Ай, девочки. Животик ушел чуть-чуть. Когда ты черный одеваешь, конечно, ты смотришься намного лучше. Но все равно, девочки, все равно, я вот смотрю на себя, да, через вот на этот... Больше я выгляжу по телевизору. На самом деле я не такая. На самом деле я стройная. Вот вы смотрите на меня, вы думаете, что я такая маленькая. Я 1,80 м. 1,80 м. Так смотришь на меня, там такое ощущение, что все 80-90 килограмм. А я 57 килограмм, девчата. Вы вот так на меня смотрите и не видите эти изысканные изумрудные глаза. А ресницы мои... Очки надо постоянно поправлять, потому что вот так. И это все вы не замечаете. Это все не видно. Ну что делать, девчата? Говорят, красоту ни с чем не испортить, а вот меня экран портит. Что-то надо с этим делать. Надо мне поговорить с моим папой, потому что у меня отец же хозяин ютуба. Надо сказать, нету там функции вот этой хутур-мутур, чтобы сделать, и чтобы эту всю красоту подарить моим золотым. Целую вас, девочки. Давайте пойду переоденусь. Кровать свою застелила с утра. Не? Моя дочь не знает, сейчас пойду. А не буду я проверять, как у нее там комната. Они пудли, правильно я сказала, да? Но вот эти, которые вот так делают и картину делают, они на весь ковер это все высыпали. Синий-синий. Вот это я не умею делать, девочки. Я бы не смогла-то, я думаю, собрать никогда. Потому что я думаю, что это так... у моей дочки так это хорошо получается. Вот все, что связано, вот, что с рисунком, что вот эти штучки собирать. Она там какие-то камушки еще купила, вот так делать какую-то картину. Да? У нее так, а у меня терпения не хватает. Я сразу начинаю. Вот так, девочки, все напополам остается. Ну, у кого что. Зато у меня терпения хватает на уборку, девочки. Я могу, ну, спокойно
вот это все, вот, знаете, вот не лениться, вот до конца довести, да, вот, например, вот, как она мне сказала, «Ё». Она же мне окна мыла в тот день. У меня машкара. Я думала, это от зелени, а сейчас вот вижу, что нет, не от зелени. От чего это машкара? Наверное, от фруктов, что ли. Не знаю, девочки. Вроде на фруктах нету. Ну, какая-то машкара странная. Она никак не уходит. От чего она идет, не могу понять. Она мне же окна помыла тут на кухне. И я ей говорю, так, подожди, дай я. И даю я ей вот эту брызгалку, да? И говорю, карниз вытри мне. Она такая, а карниз зачем вытирать? Я говорю, как карниз зачем вытирать? Причем это занавеску одеть, надо карниз вытирать. Она такая, тетя, как ты любишь себе работу находить? Я говорю, подожди, подожди, ты же там высоко. Так, короче, выжимаю тряпку. Я говорю, там же сверху вот так кафель идет. Вот этот кафель вытри сверху. Она такая, а это? Я говорю, ну-ка это она. Она такая, тетя, я хотела только окно помыть. Я уже карниз помыла и кафель помыла. Ты успокойся, успокоишься или нет? А я еще хотела сказать, окно открытое же, а там же вот эта штучка, которая вот это, ну, чтобы мухи не заходили, вот эта сетка, да. Я хотела сказать, сеточку так спокойно щеточкой сделай. Не сказала ничего, надо будет сказать мужу моему лестницу поставить с той стороны сетку эту. Потому что эта же сетка вот так вовнутрь девочки заходит, не вот так, как у моей матери. У моей матери можно было снять и ее отмыть, тут нет. Тут даже вот так тронешь, она сразу с уголков выходит. Вы понимаете? Там вот такая как будто рейка идет. Между этой рейкой вот эта сеточка, да? И вот она так трын-трын наверх и вниз спускается. Не вот так, как у моей мамы. А у моей мамы просто вот на деревяшку как будто прибитая была, и вот так выходила, заходила. Удобно, между прочим, так. Я думала, так лучше, но на самом деле, как у моей мамы, я думаю, удобнее. Хотя какая разница. Ладно, девочки, все, давайте пока целую.